Что еще? Зря ты, баба, все назло себе делаешь. Слыхал я все про тебя. Ты живи и работай у меня по своему природному делу. Даром кормить не стану. Не барин. Ну, насчет приставания не зарекаюсь. Я молодой еще. Ты молодая. Рядом жить будем. Как тут не распалиться? Но говорю тебе, не снасильничаю. Не захочешь, не надо. Но с другими тоже, чтоб греха не было. Своя пакость не пахнет, чужая смердить. А это уж так. На другое я не согласен.